хорошая игра была, как мы и ожидали. Где-то равные команды, нужно было искать свой шанс. Его нашли, но, к сожалению, не удержали преимущество, не знаю. Где-то, может, рано поверили в победу, плюс где-то тоже можно было забить и третий мяч, там такой вроде как 100%, Конечно, еще счете 3 уже было бы все ясно. Но, тем не менее, не 2-0, это результат такой, когда уже соперник сломлен сожалению, так получилось, что этот автогол такой курьезный, хотя защитника там нечего винить, он в их там пострелах хотел перекрыть, такое дело. Да, ну, и, и второй гол, конечно, ошибка вот я считаю, такой ходить это, к сожалению, не совсем хорошо, так как она их показала. Ну, что сказать. Больше, больше ничего сказать. Вроде уже, говорили, как бы игра осталась, вроде стали забивать, вроде есть острота, вроде что-то, хотя, опять же, по поводу замен, но если в прошлой игре Бойчук вышел что-то на созидание, где-то во дворе, то сегодня, к сожалению, он вышел, и там у нас было пустое место. Несколько хороших моментов, где надо было исполнить, просто передачу отдать своему, и могло выйти завершение, и все такое. Ну, это говорит о молодости, об отсутствии опыта. Да, нельзя оказать желаний, но этого мало. Желание очков не передает. Ну и что касается, опять же, там другого, там такой момент интересный друг другого. Там защитника нашего держали, у него даже к мячу подбежать вроде выбросил. Я не знаю, судья рядом стоял. Ну, это уже по скриптам. Ну, что делать? Как бы удачно вчера был результат. Стреля, ничего как бы не потеряно. Те же от второго же места осталось те же три очка, как и было. Вот. Не знаю, как там сыграло ровно, но Долго. Долго, да? наверное. Да? Да. Ну, вот такая ситуация. Что делаешь? Надо, надо работать, продолжать, стремиться все-таки залезать в эту тройку. Там разные ходят разговоры. Три-четыре команды. Не знаю, сколько будет. Но... Конечно, как можно выше надо попытаться туда залезть. Я считаю, что потенциал есть, шансы еще есть, нечего пускать руки. Сегодня как бы, команда лидер проигрывает и все сразу меняется. Так что я думаю, что да, обидно, но еще ничего катастрофического не произошло. Вопрос позапитай. Ну, как раз психологические моменты, это наиважливейшие будут за вас период между, ну, наступными матчами, потому что треба какого-то парня с этого приоритетного состояния, наверное, все-таки ничья не... не... Ну, в общем-то да, это такое состояние, наверное, все-таки тяжелое, что никак не можем забить гол, тут вроде mm -hmm. два забили, и опять ничья, и он действительно немножечко давит. И получается уже и в ничью не играть нельзя, уже, конечно, можно брать очки уже в любом матче. Ну, будем выводить из состояния этого надеюсь, что это получится. сегодня травмы я считаю, достаточно надежно сыграла оборона. Мы не забываем, что Ингулес довольно хорошая команда, там рослые, тяжело с ними играть. И я считаю, что выглядели достойно, но вот эти... Тут автогол такой курьезный, можно сказать, и с углового, ну там, конечно, вратарь должен был играть. Хотя, Сложно еще сказать, надо смотреть там видео. Вот. Но мне показалось, что за бы запоздал с выходом. Или уже не выходи. Ну, не могу точно сказать. Может, я ошибаюсь, может, действительно, там на опережение защитников, нападающий сыграл. Не было шансов вратаря, но сложно судить. Но тем не менее, очень обидная ничья, очень обидная. Вместо хорошего, даже хорошей перспективы немножечко она